Здравствуйте, почтеннейшие господа. И не менее почтеннейшие дамы. Сегодняшнее исполнение для тех, кто после моей смерти будет вспоминать обо мне добрым словом. Гиппиус Зинаида Николаевна. Мой друг, меня сомнения не тревожат. Я смерти близость чувствовал давно. В могиле, там, куда меня положат, я знаю сыро, душно и темно. Но не в земле, я буду здесь, с тобою, в дыхании ветра, в солнечных лучах. Я буду в море бледную волною и облачную тенью в небесах. И будет мне чужда земная сладость, и даже сердцу милая печаль, как чужды звездам счастье и радость. Но мне сознание моего не жаль. Покоя жду, душа моя устала, зовет к себе меня природа, мать. И так легко, и тяжесть жизни спала. О, милый друг, отрадно умирать. Всем спасибо.